Барабан дуже важливий інструмент в музиці. Саме він надає мелодії ритмічність. А який життєвий ритм він задав молодому барабанщику Максиму Тхорику? Максим, чому саме барабани? Чому не інший інструмент? Дело в том, что в 9 лет я пошел в музыкальную школу учиться, учиться игре на фортепиано. Вот. на самом деле закончил эту школу в 8 классов, но не особо успешно. И где-то вот лет в своих 12 я уже сел за барабанную установку. В 9 лет я увидел барабанную установку. Я попробовал и понял, что ударные инструменты это мое барабаны, это те, кто тебя увлекаюсь, живу, и без этого уже не могу. А что ты зараз работаешь для удосконаления своих для взрослых? Ну, я приехал, поступил в Киевский институт музыки имени Вильера на эстрадное джазовое отделение. Я начал играть джазовую музыку. Я начал заниматься каждый день по пару, пару часов. Для отчета я посещал разные конкурсы барабанщиков все украинские. В одном из конкурсов приехали два голландца, барабанческий дуэт, Драмбасадорс. Они были в жюри. Вот, и успех меня привел к тому, что я занял на первом курсе первое место. Я взял в этом конкурсе. И чем ты надеешься, каким этим с конкурсе? Ну вот именно этот конкурс, потому что в жюри были люди, которые объездили весь мир, uh -huh. которые в барабанном искусстве все знают. Було приємно поиграти перед ними. У тебе зараз уже є своя школа, можна так сказати, ну чи ти даєш уроки комусь, як у тебе з цим успіхи з викладанням? Ну, сейчас я преподаю в одному церквному заведенні, там є семінарія. которые есть у меня пять студентов, которые обучаются. Еще я там преподаю уроки частным образом. У меня есть ученики, те, которые приходят и которым я преподаю. Угу. А, как ты стал барабанщиком гурту «Армия»? Ну, это тоже долгая история. Первый год, когда я приехал на обучение, я Ходил на все возможные конкурсы, я играл где только возможно, я старался светиться, где только предоставилось побывать, поиграть. вот. И потом просто мой друг, знакомый барабанщик, работавший в сфере музыки раньше, он мне позвонил и предложил прийти просто на прослушивание. Он меня направил к менеджерам, с менеджерами я сконтактировался, пришел, меня прослушали и так взяли. Это для какого-то... Досвиду своего певного, чи можливо, для выработания грошей? Для чего ну, на самом деле, да. На сегодняшний день у нас музыканты не так много в Украине вообще работают. И это, это является работой. Угу. То есть это одно из тем, что я себе зарабатываю на жизнь, и причем получаю от этого удовольствие. Те, тебе что ты играешь в Ну, на самом деле, я больше поклонник там стилей там джазовой музыки, латиноамериканской, R&B, хип-хопа. Но это музыка поп-музыка, это музыка для слушателей на сцене, где попса, скажем так. И, да, не скажем, что всегда это интересно играть, но я это всегда делаю с большим удовольствием и все-таки вкладом себя туда. Потому что это работа и это нужно. Все равно, какие стили играть, главное, что играть качественно. А в каком гурте, существующих или, возможно, существующих, ты мечтал бы играть? Ну, хотела? есть группа, где играет мой знакомый барабанщик Александр Люлякин. Это группа Boombox. Вот. Было одно время, когда они выступали только с диджеем, и я так посматривал и просто прикидывал, что было бы клево, чтобы был живой состав. И вот прошло время, они набрали. Ну, я бы хотел в такую группу играть. Ну, ты уважаешь, что барабанщик — это вдало и активная профессия. Человек может быть выше хобби по жизни. Ну, вообще музыканты это, если выбрать для себя профессию и уделять этому очень много времени в день, тогда это будет для тебя профессией и работа. Если это сделать на второй план, где-то вечером прийти на базу позаниматься там или просто поиграть, это будет, соответственно, уже хобби. Но это моя работа. Я этим живу каждый день. У меня палки в руках каждый день.